вот Нижний Новгород. За забором кипит город. Стоянка 40 минут. Все вышли подышать. В поезде все-таки душновато. Дзержинск. Там на доме написано «Слава строителям коммунизма». Интересно. О, тяжело. Санкт-Петербург. Такси. Красивый. Такси боятся. Идем так вот через Нарву по мосту. Вот по коридору. Ну и все. Это Эстония. Едем дальше. Вот приехали в Таллин. Эти бывшие карусы. Приехала в Таллин из Питера. И сейчас пойду в аэропорт. Так же, как и раньше. Так. Ходить на другую сторону и направо. Ночной Таллин. Ну как, ранний Таллин. Полшестого. Таллинский аэропорт. Рядом со стоянкой. И чертовым колесом. Мистер Сити. Вот как раз он к аэропорту идет.
Стокгольмский аэропорт. Такси очень дорогие. Междугородние автобусы стоят здесь, около аэропорта. От 9-й платформы отходит на Карлстад, Оребру, Вестерос. Как раз мне вот сюда. Вестерос. lika illa som tidigare under vintern när de körde. Nej, hon kommer vilja vara där vid 3 och det finns ingen möjlighet för mig att åka någonstans. Det är liksom, nej, hon åker från Gävle för det blir lång väg annars. Först på förmiddagen så är det den här nya kursen börjar nästa måndag. Ja, precis. Ja. Nej, det är inget problem tror jag. Bara, jo, måndag och fredag morgon. Ja, det går ju också på om jag lyckas få pumpa min
cykel och det smälter tillräckligt. Här i Örebro är det fortfarande barmark. Ja, i och för sig. Okej. Okej. Hej då. Карлстад. Приезжаю. Тут вот Юля должна меня сейчас встречать. Вон Юля. Юля. Мулик, мулик. Не видит ее. Ну вот, кушаем, значит.